Ребята, сегодня мы собрались, чтобы вспомнить тех людей, которых мы называем настоящими мужчинами, с которых нынешние мальчишки могут брать пример. 15 февраля этого года исполнилось 32 года со дня вывода ограниченного контингента войск в составе 40-й армии из Афганистана. 32 года назад, 15 февраля 1989 года, закончилась война. Война, начавшаяся без объявления и длившаяся 9 лет, и в которой погибли советские солдаты и офицеры. Война, в которой мы не выиграли, но и не проиграли. И о которой до сих пор неохотно вспоминают власти и спорят политики. 15 февраля – день вывода советских войск из Афганистана. Дань памяти всем, кто причастен к героической и трагической афганской войне. Много горя, бед и страданий принесли нашему народу эти 9 лет жестоких сражений в чужом краю. Но и там, в далеком Афганистане, советские воины проявили лучшие человеческие качества – мужество, стойкость и благородство. Мы не имеем права забывать войну в Афганистане. Мероприятие, посвященное выводу войск из Афганистана, считать открытым. Изучают в школе дети где-то континенты света, климат стран, и не знают, что на белом свете есть страна пустынь, Афганистан. Воевали там ребята наши, позабыв про нежность и дом, про любовь и модный цвет рубашек, жизнь свою оставив на потом. Все начиналось в 79-м, декабрь, 25 числа. День стал не праздничным, а скорбным. Война немало жизни унесла. Мы голову склоняем перед теми того, кого сегодня с нами нет. В боях, погибших на земле Афганистана, тех, кто ушел неполных 20 лет. И им пришлось испить войну до края, и, обманув в письме отца и мать, молнией на бой по делу вылетаем, в жестокой сече к смерти привыкать. Их уносили черные тюльпаны, не в небо к Богу в 19 лет. За землю предков дрались там душманы, а мы за что? Никто не даст ответ. И вот вернулись мальчики, посидели, у сердца боевые ордена, и шрамы, как отметины на теле, и в душах не кончается война. Афганистан является ближайшим соседом СССР. Исторически с Афганистаном у нас складывались добрые отношения. Южный сосед первый в мире признал советскую Россию. В последующем по просьбе афганских руководителей на территории дружественного нам государства силами советских специалистов сооружались электростанции, оросительные комплексы, хлебозавод и другие объекты. Однако по социальным, культурным, правовым проблемам население Афганистана оставалось на задворках цивилизации. В стране господствовало феодальное отношение, и большая часть населения оставалась бедной, забитой, неграмотной. После государственного переворота, совершенного в апреле 1978 году в Афганистане, разгорелась гражданская война. В 1979 году правительство Афганистана обратилось к СССР с просьбой ввести в страну советские войска. Но Леонид Ильич Брежнев отказал, объяснив тем, что страна решает свои проблемы сама. По истечении некоторого времени опять поступила просьба Афганистана, и опять политиков решили судьбу наших советских ребят на 9 лет. Там за рекой есть горный перевал. За перевалом симпатент дороги. Дорогой той наш полк ходил Афган, когда был ночью поднят по тревоге. И мы тогда, зеленые совсем, еще безусые в погонах мальчуганы, не понимали, для чего, зачем заходим мы на территорию Афгана. Может, это молитва, что родилась в душе, белой птицей взметнется к облакам в синеве, и услышит Господь наш те простые слова, и вернутся родные с той войны навсегда. В сердце тонкие нити между мной и тобой. Возвращайся, мой милый, возвращайся живой. А зачем их туда посылают? Матерей-то опять не спросили? Почему вас всегда убивают? Самых лучших и самых красивых. Ваши судьбы война протаранила, ваши матери с вами под пулями, поколение ваше изранено. Не сломали бы вас, не согнули бы,
а глаза у него застывают. «Братцы, Бога за меня помолите!» — прошептал солдат, умирая. «Только маме не говорите!» — прошептал солдат, умирая. «Только маме не говорите!» Сегодня день такой настал, сказать хотелось очень о тех, кто был Афганистан заброшен давней ночью, о тех, кто долг свой исполнял совсем в чужой стране, кто власть чужую защищал и канул на войне, о тех, кто выжил и живет с изломанной судьбой. Пусть Бог им счастье принесет и душам даст покой. Пусть будет мир у них в глазах и кровь над головой. А если жуткого в слезах, вернется пусть домой. Пусть наш народ своих сынов не бросит никогда. Мы вам желаем мира снов и счастья навсегда. Отважным воинам собою рисковавшим за рубежами собственной страны десятки добрых слов сегодня скажем за наш покой, за радужные сны. Вы не забыты, память это вечно, ваш подвиг сохранился навсегда. Мы всех бойцов благодарим сердечно за небо чистые, за добрые года. На горных заставах, в воздухе и на земле, в Герате и Кандагаре, Кундузе и Джалалабаде выполняли свой воинский долг наши соотечественники. Они попадали в засады и заживо горели в БТРах, глотали пыль дорог под перекрестным огнем пулеметов. Это они, рискуя собственной жизнью, вытаскивали с поля боя раненых. Это они, оставаясь один на один с врагами, прикрывали отход своих боевых товарищей. Наши войска выполняли следующие задачи. Охраняли автодороги, электростанции, обеспечивали функционирование аэродромов, содействовали укреплению органов власти, проводили колонны с грузами. Совместно с афганскими частями вели боевые действия против отрядов душманов, вели борьбу с караванами, доставляющими оружие и боеприпасы из Пакистана и Ирана. С течением времени советский воинский контингент все более втягивал в крупномасштабные военные действия. Всего за годы пребывания в Афганистане советские войска участвовали в 416 крупномасштабных операциях. Первое время о том, что ребята служат в Афганистане, не разрешалось сообщать домой. Родители не знали, где их сыновья служат. Лишь в сентябре 1980 года было официально разрешено сообщать о месте службы. Афганистан, ты боль души моей, любовь моя с подбитыми крылами. Со временем я чувствую острей твою судьбу, непонятую нами. Афганистан, ты крик души моей, средь голосов и гласных, и негласных, зашиту заблудившихся идей, таких в начале праведных и ясных. Афганистан, костер души моей, пылающих сердец на баррикадах, оставленных мной боевых друзей, с петлей на шее вражеской блокады. Афганистан, ты стих души моей, о верности святой солдатской чести, о памяти той круговерти дней, где все смешалось, ложь и правда вместе. Счастье
закружила в афганской метели. Нас позвали друзья в грозный час. Мы особую форму надели. И в огне горных трудных дорог своей кровью кропили походы. Не заметили вихри тревог, как минуты прессуются в годы. Верность, доблесть, отвага и честь — эти качества не на показ. У отчизны героя не счесть, время выбрало нас. По страницам времен под победные марши шагали много славных российских имен на гранитную вечность вписали. И когда было тяжко подчас, силы таяли в грохоте боя, нас бросала на тот не раз непреклонная дерзость героев. Верность, доблесть, отвага и честь — эти качества не на показ. У отчизны героя не счесть, время выбрало нас. 9 лет, 1 месяц и 18 дней наши войска сражались в Афганистане, отражая вылазки банд из Пакистана, помогая мирному населению, спасая детей и женщин. 13 833 наших воинов погибли на чужой земле. 6669 стали инвалидами. Многие умерли от ран и болезней. Это были самые большие потери советской армии со времен Великой Отечественной. Первый вывод наших войск состоялся в июне-июле 1980 года. В 1983 году на территории Советского Союза возвращено еще несколько подразделений. Крупномасштабный вывод советских войск из Афганистана был проведен в 3 этапа. Первый — октябрь 1986 года, второй — 15 мая 1988 года и третий — 15 февраля 1989 года. 15 февраля 1989 года полностью был завершен вывод советских войск из Афганистана, за которым осуществлялся контроль наблюдения ООН. Не всем выпало пройти живым эту дорогу через войну, домой из Афганистана. Шли домой солдатские письма, шли с войны обожженные, пропахшие потом кровью и порохом, неприметные в гряде почты конверты, но не было в них рассказов о войне, не разрешалось об этом ни писать, ни говорить. Вроде бы нет и ничего, а любящие сыновья, конечно же, жалели своих родителей. Поэтому в письмах описывали обычную службу, как у всех, просили за них не переживать, не беспокоиться. А вдали от них, в сотнях километров в унисон с солдатскими сердцами, бились сердца их матерей, которые чувствовали, молились, надеялись и ждали. Кисмет хана Афгандис, Феиза Ваньяс Абдуллас, Кулух Авун Ватандис, Хушханачи Абдуллас, Яюх, Яив Талахна, Кулух Начи Абдулла, Хиссатин Бихтатана, Ватанхвена Абдулла, Харсарика Чешния, Абдул Фиидик Эрчас. Эмин хырин кэнкэя, игит хояр хуначос. Чехе кастар аваджанда, кацан умир жехил жаван, Азраилар авазгеле Абдул фи Афганистан. Афганистан хана душман Абдул хаид тедис, ватан хидал хусфи, мадах кунач велерис. Почтим память невернувшихся героев минутой молчания.
идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. А солдат побьет к хвосту, купит эскимо, никуда не торопясь выйдет из кино. Карусель его помчит, музыкой звеня, в запасе у него останется полдня, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Эмин Харин Юкон школа. Османова Фатимат. Идит хо Абдул Саидовас Бахмутяна шиир. Абдул Саидовас. Шиир Жуманди. Хси зихин кастарч ахи. Рик эваз накачузбайкам. Аскер велин пактир буржи. Вахтар хана ир тамам. Дед велел накаралас. Хо аскер дис тоз варек Дюньясы кин вахтар нияс. Вучи шазва. Унчан диде. Ису олдис хсигаи. Жегида чирбелки жаваб. Афганистан чилел хаи. Дяведа хо хана кабаб. Ахзур ролди дахдин картар. Дурная архиз хат нарек Чи Абдулни мадру хояр. Дуст волханюх авазрик Лелай кос хархиз гюлле. Иткем хайри гузвадурум. Ватан динкин авазрик Хек алакис курум. Саврахана. Чилхана пад. Бирдан япар хана биши. Гюллет хура. Жежет катад. Чанганачи. Эхалахси. Хаиф ханач. Хич вичин чан. Стха ülke из азад. Рик элайфич. Афганистан. Чиру хайриз. Хай инад. Аквас хана. Гюллейрин хар. Фена Абдул Ахвариз. Жихил чанда авай кастар. Агакнач ам акаиз. Селки чкай. Чулов хабар. Кабул налап заландис. Игит вилин гаилат ар. Хканахо ватандис. Игит хсин. Эки камат. Амуқда чирик эра. Хунар лутир карни кудрат. Эсбержеда мецера. В наших сердцах навсегда останется светлая память, искренняя гордость за поколение, с честью выполнившее свой гражданский и интернациональный долг, показавший всему миру пример бескорыстного служения своему Отечеству. Но сколько бы лет ни прошло, для участников афганской войны тот период навсегда останется болью, так как он оплачен их потом и кровью, слезами родных и близких. Многие ребята получили ранения и контузии, стали инвалидами. Мы сдаем дань уважения и героизму солдат и офицеров. Они выполняли приказ, проявляя мужество, волю к победе, горячую преданность своему народу и своей стране. Мы навсегда будем помнить об этом. О войне говорить тяжело, но мы не имеем права забыть о ней, о тех, кто не вернулся, и о тех, кто вернулся с искалеченной душой. Но несмотря на все, жизнь продолжается своими контрастами: черное, белое, темное, светлое. Книга памяти.
«Афганская Голгофа», вышедшая в Луганске 1995 года. Это горькая книга, в ней собраны биографии людей, погибших на афганской войне. Почти 2 года создавалась эта книга. Да именно создавалась потому, что по крупицам собирались материалы и документы о войнах-афганцах. Потом журналисты и писатели вкладывали частичку души в короткий рассказ, описывая личность неповторимую, создавая образ солдата, шагнувшего в бессмертие. Война сломала жизнь многим молодым ребятам. Несмотря ни на что, они честно исполнили свой гражданский долг, оставались верными присяге до конца. И мы надеемся и желаем вам, чтобы темные и черные дни никогда не вернулись, чтобы для жен и матерей не повторились, а остались в прошлом те мучители дни и ночи ожидания тревог. Разорниц Эквидла Иисус. Афганистанда Советрин Кошунар Ахкудна Каницудис Тамам Жезва Юхус Хюрин Жемяти в Афганистане Диаведин ветеранрин Совети Теклиф Гунолди муниципальный район Дин Хил Нариман Шамсудинович Абдумуталибова Теклиф Дин Терев Хунолди Эмин Хюрин Ци Мектебдис Яру Гет Орден Дин Сахиб Абдул Саидован Тар Гана в Мектебдис Слан Рикел Хунин Колунал Адантар Кшена Хайкалай Чимектебдал Чигитхо Абдул Саидован Тар Алла شنا قليل قوس إماركات شيء عبد السعيد ومتولي قلاي شكول دين يوليك اللي تخزوا شو استوى قني إماركات يورد اشتراكنا يسات الشدا عبد السعيد واستخدم قحكوزوا هذا نجرادا قحكوزوا ما سفر دا مبارك كرا هذا وش هذا ذكاء يبرر هذا نسل دي تخم دي كرا شنو إيه شكول جدا بور صا سبورتيفني استجينا وقصاق هلا كرا الله شنو هات ورد كلا شكول ده جخي قلقنا كرا ويرد كا أتلش كا كرا جنا استاه كرا أيارخ هميش هذا قصان تربية كدا الله تكون صاو كرا مالي مار سارا قلقنا كرا Thank you.